Доброго ранку всім, хто завітав до прес-центру Ми вітаємо також наших онлайн-глядачів. Маємо сьогодні в гостях чудових спортсменів, які не один раз уже були у нас в гостях. Тим не менше, раді вас сьогодні у нас вітати і раді тим, що Главком має можливість виступити вашим інформаційним партнером і популяризувати здоровий спосіб життя і нести його в маси. Зібралися ми сьогодні з приводу. Мабуть, це все ж таки можна назвати свято, народним святом забіг у вишиванках, який відбудеться у нас на день незалежності. Відкриє невеличку таємницю нашим глядачам, які наздаються, що це вже третій рік поспіль, наскільки я розумію, буде відбуватися такий масовий захід. І, окрім того, сам. Захід вже виходить на міжнародний рівень. І На цьому я припиняю розкривати всю інформацію і надаю слово пану Олександру. Третій рік поспіль ви ще не втомилися оце все на собі тягти і організовувати культурно-спортивні заходи для українців. Але за хто не слініми, та тому ж таки ви виправиш лучше всього сидіти вдома, дивитися телевізор, пихається спокійно на спокійно. але реально. беспокоит то, что происходит у нас в стране и весь этот бардак, с которым я столкнулся Просто всю свою сознательную жизнь, провел в большом спорте, то на сборах, то за границей, то как-то был далек от нашего бытия украинского. Но когда я опустился чуть на землю, когда проперевал колено, уже завязал, можно сказать, с профессиональным спортом, я вернулся в нашу рутину. Для меня было, честно говоря, дико просто. Я не понимал. Ты, я когда ты прожил в основном за границей большую часть времени, когда ты видишь, что вот так вот это во всем мире, так это должно быть. А в Украине все наоборот. И ты приходишь, рассказываешь руководству, что вот так вот должно быть. И на тебя смотрят, как на космонавта, как с другой планеты человек какие-то вещи рассказывает. И я потом понял, что ну, не понимают люди многого. Поэтому начал как когда-то мы один очень хороший знакомый сказал, что если что-то хочешь сделать хорошо, надо делать это самому. Реально пришлось с нуля начинать, начинать со спортивного клуба, потом начинал любителей тренировать, потому что любительское движение у нас... Я долго ждал, когда же оно у нас начнется, ну не может быть, потому что во всем мире двое бег ну, очень много, например, взять эти марафоны крупные, там, максимально, что могут вместить этот нью-йоркский марафон, сейчас 50 тысяч людей э, участвуют. Это всегда проводится в Нью-Йорке в первых, в первых числах ноября такой крупный марафон. И я думаю, что все любители бега, кто начинает бегать, мечтает э, им пробежаться именно в Нью-Йорке, потому что это как это как э, своего рода как олимпийские игры для профессионального спортсмена. Это, я вам реально говорю, да, у меня будет там пятый раз в этом году шестой буду. Да. Я этого не понимал раньше, я когда был в профессиональном спорте. Нас как, профессиональных спортсменов, пригласили, привезли на самолете, встретили, привезли в гостиницу, привезли на старт, отвезли домой и все. И ты только галочку поставил, что ты делал. а Потом, оказывается, узнаешь из новостей, что сзади тебя за спиной 50 тысяч людей стоит. Потом и настолько стало интересно, я мое отношение, например, к бегу. За 25 лет профессионального спорта это, ну, это жёсткая, такая жесткая работа на износ, и она надоедает. Настолько мне бег на самом деле было надоел, что я уже стал заложником, потому что уже говорили за 25 лет, настолько перестроился в вот этот. И потом, когда я столкнулся, начал любителей тренировать, я, я не понимал, почему, почему они так их на каждой тренировке надо останавливать просто-напросто. Оказалось, но оказалось, бег очень хорошая штука именно для для здоровья она как никакой вид спорта тренирует сердечную мышцу укрепляет укрепляет суставчики и все такое но, но на самом деле это не все так просто это, ходит такое мнение что одел кроссовки и побежал на самом деле когда человек сталкивается и что, сталкивается с этим и очень многие делают неправильно, они считают, что на каждой тренировке надо выложиться по полной программе. На самом деле это идет на износ, износ сердечной мышцы, потом травмы и бывают летальные исходы. Поэтому, поэтому начали вводить такую, как бы сказать, культуру, культуру бега. Наконец-то у нас появились беговые клубы в Украине. И ближе к нашему мероприятию, получается, всегда, я вот сколько раз повторяю, это 24 августа, на День независимости в Киеве проходил Кубок Незалежности Украины знаки в марафоне. На Крещатике, на Майдане Незалежности, старт всегда был 24 августа, днем после парада, при этом это было в жару, в 2 часа дня, в центре, части, в центре части, города, 7 кругов по 3 километра. Это был самый крупный в Украине старт на тот момент. Я помню, где-то по несколько тысяч людей там бежало. Я выиграл в 1996 м в 2000 -м году, моя жена в 2004 году выиграла. А потом, этот, а потом этот старт пропал. То есть я так понял, что организаторы ушли э, в богатырские игры и все такое, где более популярные, где более... И, ну, а да, дата так пустует. Я как спортсмен все-таки смотрю, как у нас называется беговое движение, я ребятам говорю, давайте что-то организуем 24 августа. Потому что если не мы, то кто-то по-любому эту дату займет. И вот оно слово за слово патриотическом стиле, таком решили делать и в вышиванках. Сначала были отзывы такие сказать, негативные, что как неудобно, не, неудобно бежать и все такое, но тем не менее мы нашли вариант, который как на мне, обычная футболочка, вышитая, удобная, красивая. Я, не, я даже не ожидал, что настолько, настолько у нас это насчет популярно. Я первый раз когда проводил, я сделал... Для того, чтобы людей массово было, я сделал такое условие, что кто придет в свои вышиванки, регистрация бесплатна. Я помню, на, первую, на, первую, на первый старт где-то около 400, около 400 кажется, человек прошло. Это очень патриотично, очень здорово. Так приятно было, что знаменитые люди, диджеи откликнулись бесплатно, у нас все это от настолько было приятно. Это, это... Первые два раза мы проводили на ВДНХ. Но там в чем минус был в том, что э, нам не давали центральную часть, все-таки всем хочется, чтобы это было красиво, тем более когда много народу. Ну и ту часть, которую нам выделяли, она как-то, ну, по моему мнению, она не, ну, не подходила для такого праздника. И чем больше просто количество людей, я, я, я не могу при, при, принять это все. Поэтому э, в этом году, э, слава богу, что появились наконец-то люди, которые эту идею подхватили, проглотили, можно сказать, не с первого раза скажу, но и благодаря им, наконец-то в этом году осуществится моя мечта так, как она должна быть. И эти люди, вот этот человек стоит вот рядом со мной, это президент Федерации любителей спорта Наталья Галацан. Вот благодаря им э, этот праздник состоится в таком красивом, красивом э, виде. Сейчас Наталья больше расскажет, а я еще вкратце скажу, что и еще э, так же самая моя мечта начинает осуществляться в том, что э, я хотел, чтобы это было всеукраинского масштаба. Ну, это, по, это по минимуму всеукраинского масштаба. Получается, у нас в этом году крупные города захватываем одновременно, в день независимости будет Одесса, Ровно, Днепр, Киев. А также уже откликнулся. В прошлом году Нью-Йорк подключился к нам. В этом году будет Нью-Йорк, Вашингтон, Филадельфия. И прошел 20 числа уже в рамках празднования Дня независимости в украинской диаспоре. Диаспора и второй прошел уже за в шаванках. Я думаю, что уже может, сегодня уже будет этот э, видеосюжет об видеосюжет. А так подробнее о мероприятии, которое вот сейчас будет, я попрошу Наталью рассказать, она больше в курсе деталей всех. Меня зовут Наталья, представляю я молодую, но амбициозную команду под названием «Федерация любителей спорта». Мы немножечко пару слов расскажу о нашей федерации. У нас молодая команда, спортсмены, любители, ценители спорта. И когда мы познакомились с Александром, и он рассказал нам о своем проекте, мы знали о том, что забег в вышиванках проводился уже два года, это будет третий год, и до конца не знали, что организатором этого мероприятия был Александр Кузин. Когда мы познакомились с ним и поговорив и послушав то, как он рассказывает об этом проекте, и как он им живет, как он им дышит, мы решили помочь ему организовать этот проект и сделать его не только в масштабах Киева, но и в масштабах всей Украины. Как я повторюсь, как сказал Александр, на сегодняшний день 24 августа бегут вместе с нами Одесса, Ровно, Днепр и Киев. Старт старт дают и эстафету передают в Одессе. Они стартуют в 6 часов утра. У них будет фан-ран. Одновременно с нами стартует Ровно, Днепр. Место локации мы выбрали неожиданное. Нам задавали массу вопросов. Мы выбрали Русановскую набережную. Мы решили провести этот праздник на левом берегу. Выбрали прекрасную трассу. Русановская набережная, Днепровская набережная. В этом году мы привлекли к этому мероприятию уже более тысячи участников. Какие планы у нас? Это, не про, про Киеву. это по Киеву, да. То, что сделали мы на сегодняшний день, это чем, вернее, мы будем удивлять на этом мероприятии наших гостей, наших участников. Да? Первое, это то, что мы это, это мероприятие решили провести прямую трансляцию самого мероприятия. А благодаря нашим партнерам Пятому каналу и Экспорту будет трансляция в этот день. К этому празднику мы привлекли ведущих Наталью Довлатову и Кирилла Капустина. Проведет нашу разминку, у нас проведет Анетта Луценко, известный фитнес-тренер. И мы подготовили два небольших подарка для наших гостей, для наших участников и болельщиков. Это концерт группы ТИК и возможность лидеров забега на 5 и 10 километров получить в дальнейшем автомобиль. Когда мы познакомились с Александром, он говорил о том, что он организовывал этот забег только в Киеве. Мы ему предложили сделать это все-таки Укра... по всей Украине. К этой дате, то есть, смогли мы привлечь только, получается, четыре города. И мы решили, я уже забегаю наперед, мы решили шагнуть дальше. Мы решили этот проект Александра пронести через, ну, через весь год. Мы хотим провести забег в вышиванках в каждом городе нашей страны. И, то есть, таким образом мы хотим объединить всю нашу страну, то, что спорт может объединить всех нас. И у нас, к сожалению, очень мало позитива сейчас, да, и мы хотим вот таким вот, можно сказать, спорт, организовать праздник для всех наших спортсменов, ну, то есть и любителей этого, ну, то есть любителей спорта. У котрій годині все це стартує, куди треба з'являтися, давайте більш таку прикладну інформацію, чи всі можуть взяти участь, чи якісь можливо там обмеження у вас. Меропри... Стартовый городок у нас открывается в 7.30. С 7.30 до 8.30 у нас еще будет проводиться регистрация. Поэтому все, кто не успеет зарегистрироваться онлайн, он может прийти на мероприятие и зарегистрироваться, и поучаствовать в этом забеге. Стартовые пакеты будут выдаваться завтра в районе памятника Гоголю вместе старта с 9 утра до, с 9 до 20.00. То есть все участники, зарегистрировавшиеся, они могут прийти и получить стартовый пакет. В стартовом пакете, что будет в стартовом пакете самого участника? Это вышиванка, стартовый номер с чипом. Участники, которые пробегут 5 и 10 километров, они получат каждый свой личный результат. Медаль участника, но это на финише, и рюкзак, которым они смогут это все собрать. Первый забег у нас предусмотрены несколько дистанций, такие как 200-метровки детские, 500 метров для всех желающих и 5 и 10 километров уже для любителей-ценителей. Первый старт будет детский в 9:40. Это бегут детки до 7 лет. Второй старт это будет 9.50. Бегут детки от 7 до 10 лет. И после этого награждение будет детей. И в 10.10 .10 состоится забег на 500 метров для всех желающих. В этом забеге участвуют... Все у нас заявлены, то есть не только дети, взрослые, есть люди и с ограниченными физическими способностями, то есть это будет забег, в котором может поучаствовать любой человек, вне зависимости от его физической подготовки, если он, когда он придет на это мероприятие и захочет поучаствовать в этом забеге, то есть в этом большом празднике, он может прийти и пробежать эту, эти 500 метров. Регистрация на 100-500 метров, они бесплатные, предусматривают выдачу стартовых номеров. Самый главный старт будет в 10.30. В 10.30 стартуют сразу на две дистанции, это на 5 километров и на 10 километров. Uh, і за завершаючим етапом в 12 часов, після награждання uh, для всіх присутніх буде концерт групи Тік. Як будете слідкувати за чесністю? Тому що я вже там домовилася, зі своїми ну, на машині під, під, підвезуть до кінця фінішу. Uh, у нас Предусмотрено судейство. Мы используем чиповую систему. Наши партнеры, спортивные партнеры, команда Top Runners имеют чиповую систему MyLabs, благодаря которой это электронный, электронный учет дистанции, да, то есть времени дистанции. И плюс при этом все у нас привлекается 10 судей которые будут следить за каждым участником э, и фиксировать эти, их результаты. У нас предусмотрена чип, ну, э, контроль э, чиповой системы на старт-финиш, на двух с половиной и на пяти километрах. Поэтому где-то если кого-то взять и <связать> да, помочь. Да, помочь. Плюс при этом при всем э, у нас будет прямая трансляция всех бегущих будут вести э, оператор. То есть будет вестись прямая съемка. И мы все на экранах увидим, кто подошел на дистанцию, кто с нее сошел и как это все происходило. То, то, есть, то есть вся локер. картинка будет сразу вводиться на экран. То есть того, что -то Про кількість учасників, оскільки у вас вже є певний досвід, це вже буде третій рік поспіль проводитися такий величезний масовий захід. Кількість учасників збільшилась чи зменшилася? Значно збільшилася. можно говорить про какие-то цифры, уже а, кто уже зарегистрировался. У нас зарегистрировалось на сегодняшний день около тысячи человек, но зная тенденцию, вот, как бы мы всегда все делаем в последний момент, и сейчас на горячую линию к нам поступают, ну просто десятки звонков о том, что можно ли зарегистрироваться, так как завтра к обеду закроется регистрация онлайн, и зарегистрироваться можно будет только офлайн уже непосредственно с самое мероприятие и э, ожидаем до полутора тысяч участников, потому что желающих много, поэтому приглашаем всех и вас в том числе. Я вам скажу, что в прошлом году, когда я своими силами так организовал, у меня за последние три дня заявилось около 200 человек. У нас у нас так, народ еще не привык э, к тому, что э, что заранее надо регистрироваться, поэтому все в последний момент делается, но еще поэтому мы регистрацию не закрываем до последнего. В последующие годы, я думаю, когда мы разрастемся уже 5-10 тысяч человек, там уже будет по mm -hmm. Еще дополним, Еще дополню, у нас на 5-10 километров стоит призовой фонд денежный хороший. У нас будут участвовать профессиональные спортсмены, уже позаявлялись чемпионы Украины действующие. Так что будут сборники нашей страны, Украины. Так что будет очень интересная э, борьба. Хотелось изначально мы планировали, все уже договорено с олимпийцами даже нашими, там мои спортсмены должны были, потому что они 23 числа должны были прилетать и успевать. Но, к сожалению, вот они сообщили, что они прилетают только 24 вечера и они не успевают. Ну, вот так за, -за, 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 -за Зазначили, що буде там у вас там професійні спортсмени брати участь, то чого мені не професіонали змагатися з професіоналом? Ну це якось не зовсім чесно. А здесь, здесь змагання з самим собою. Здесь в тому-то і діло, інтересно. Здесь не обов'язково не обов'язково этот э любителю бороться там за призовий якийсь фонд. Здесь людина зареєструється, вона вже получает кучу эмоций, потому что ну, это надо видеть. Вы вот придите просто на это мероприятие, вы сами посмотрите. Даже на любое мероприятие, которое сейчас организовывается крупное в Киеве или в других крупных, ну, вообще в других городах, оно настолько позитивное, настолько, настолько бегуны, я вам скажу, вот именно стояра. знаете, своего рода, как, когда много что начинаешь больше размышлять, более такой философский подход к жизни, настолько, настолько добрая атмосфера. там нету такого, что там готовы там все ждуть там кого-то ударить, убить там или ещё что. -то. Ну, то есть это позитив, это позитив, при том, э соедилённость с нашим конкурентной культурой, потому что дуже цікаво. Чи вимагатимете ви, э, щоб ті, хто хоче взяти участь у марафоні, довідки від лікарів, чи це не обов'язково? На 10 км это не обязательно. Ну, если да. у нас не предусмотрено, как в прошлом году, дистанции у нас нет полумарафона, дистанция такой, как 21 километр, поэтому каждый отвечает за свое здоровье. То есть у нас не предусмотрено обязательно предоставление медицинской справки. По идее, справка требуется Требу... только, начиная с 21 километра. У нас мы в этом году чуть отошли от этой от этой дистанции в этом году, по крайней мере, ее не будет. Разумею. То есть у нас каждый, я извиняюсь, у нас каждый человек, который любой, даже не бегун, который вот увидел рекламу, может прийти, посмотреть, я приглашаю всех, даже кто не бегает, просто придите со стороны посмотреть. Вы посмотрите, и вам захочется просто стать потом для себя даже пробежаться, настолько это захватывающе. Ну, и теперь про основное про гроши, сколько стоит регистрация. Все питания, всех хвалю <с> На сегодняшний день платные дистанции это 5 и 10 километров, стоимость стартового пакета 350 гривен, в стартовый пакет входит, как я говорила, это номер с чипом, это вышиванка, медаль и рюкзак помимо всего, гид участника для того, чтобы зарегистрировавшийся человек, участник, да, он, мог, он понимал, где будет проходить мероприятие, то есть какие дистанции будут, какое время, где можно будет прийти переодеться, оставить вещи, где можно будет оставить своего ребенка. У нас на, в рамках мероприятия предусмотрена детская зона, фуд-зона, то есть можно будет прийти на забег всей семьей. Родители могут себе спокойно пробежать дистанцию 5 километров, 10 километров, и оставив детей вместе с аниматорами, и детская зона будет отдельно охраняться, будет охрана. Поэтому это праздник для всей семьи, и каждый для себя найдет что-то интересное. У нас будут проходить мастер-классы, по вышиванию. У нас будет, не хочу всех карт открывать, конечно, у нас будет небольшой флешмоб, который мы хотим пронести через весь проект. Вот. Просто приходите и посмотрите, что это будет за мероприятие. Христина, НТВ. Я читала, что проект будет благодейный. Расскажите трошки детальнейше про это. И также задание про призовой фонд, какие это будут суммы и про розыгрыш автомобиля. А, смотрите, наверное, расскажу я немного, да? да а, по призовому фонду. А, уч, а, участники, которые зарегистрировались на 5 километров, они получают возможность первое место, за первое место получить 5000 гривен, за второе место 4000 гривен и за третье место 3000 гривен. А, здесь Участники делятся на мужчин и женщин, то есть призовые фонды отдельно будут для мужчин и женщин. По дистанции на 10 километров участники, тоже мужчины и женщины, получат за первое место 10 тысяч гривен, за второе место 7 тысяч гривен, за третье место 4 тысячи гривен, помимо всех призов, которые предусмотрены нашими партнерами. По благотворительным марафон. Почему мы назвали это благотворительным марафоном? В этом проекте у нас стартует еще несколько проектов. Одним из таких проектов называется Старт чемпионов. Старт чемпионов ⁇ это проект, связанный с популяризацией спорта в наших школах, среди школьников. Все мы прекрасно понимаем, что всех олимпийских призеров воспитывают школы. И у нас появилась цель, желание, цель приобрести для всех наших школ, их более 20 тысяч в Украине, приобрести спортивный инвентарь. И в рамках этого проекта мы часть денег, полученных от регистрации, мы отдаем уже на приобретение спортивного инвентаря. То есть у нас прописана сейчас уже программа, она дорабатывается. И в рамках проекта мы уже частично деньги перечислим на приобретение легкоатлетического инвентаря для школ. И третий вопрос у вас был. Александр Кузин отдаст свой автомобиль победителям. А, это самое, самое интересное. Смотрите, у нас в рамках вот, забега будет разыгрываться, вернее, у нас забег по плану, организовываем мы его вот, от 1 сентября, вернее, от 24 августа 2016 года до 24 августа 2017 года. Все призеры забега по городам получат, ну, как появится у них, возможность поучаствовать в розыгрыше автомобиля. Все условия дополнительно будут рассказаны уже на самом мероприятии. Поэтому те участники, которые пробегут 5 и 10 километров, они уже получат возможность поучаствовать в розыгрыше автомобиля и получить этот автомобиль, просто пробежав дистанцию 5 или 10 километров. Bueno, призеры, и, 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 и именно призеры соревнования? Uh, да, призеры. більше за те немає тоді що ж дякуємо нашим гостям очікування всіх запрошуємо 24 го числа нагадаю нашим глядачам самісінького ранку о так, тридцять ви так вискавсім 7.30. О 7.30 на русанівська набережна місце зборки як кажуть біля пам'ятника Гоголя. там да. дякую всім спасибі. Вам дякую.